На электричку опоздал. Дороги в лесу размыты прошедшими дождями. Песок рыхлый, сырой. Идти очень тяжело, ехать вообще невозможно. Поэтому на две минуты опоздал на электричку и все, она ушла. Решил искупаться в сельском донце, обмыть под который во время скитания по лесу с меня сошел вот по этой дороге приехал и сюда вот возле этой базы отдыха напротив нее есть дорожка в лес то есть это параллельно железной дороге идет идет асфальтовая дорога где-то в километр доходит до баз Отдыха, поворот налево и метров 400 до вот этого места. Здесь лестница, можно спуститься вниз и на конце искупаться. Дальше по дороге ехать невозможно, потому что там все размыто. Вот здесь даже видно. Когда дошел, такие потоки воды были, что даже лестницу замолила. Все, иду купа.